И снова здрасте вам, хлопцы. Приехала Kia Optima на машине 370 тысяч пробег. КМ. Ситуацион такой по машине. Она не хочет переходить на гибрида, на электротягу. Сделали диагностику. Здесь вопросы к батарее. Вот Коля разобрал салон, чтобы добраться до батареи. Вытащили сразу БМС. Сейчас я вам покажу вообще машину, и потом пойдем покажу БМС. На одной БМСке выгорел один компонент. Просто выгорел, рассыпался. Очень надеемся, что поможет замена. Но. В общем, что в батарейке. Если вся батарея заряжены, все элементы 3,6, 3,7, то 1,0. Просто 0. Очень... Майстер сервіс Електро вітає вас. Зачекайте хвилинку. Очень надеемся, что можем его поднять, и батарейка еще походит. Ну а там как получится. Пока тяжелое мероприятие по данной машине. Пошел я к Коле. Покажу вам БМС. Вот, кстати, вот так идем по гаражу. Здоровая территория. Так, а вот наш Коля. А вот наша БМС. И вот вам видно, выгорело и рассыпалось. Сейчас будем менять, ну а дальше как карта ляжет. Ну вот сейчас Коля на Optima проверяет поячеечно. Очень хочется, чтобы не было вопроса к ячейке, но здесь одна просажена. Сейчас еще раз все проверим и будем принимать решение. Либо разбирать батарею, либо по месту. Ну вот Коля нашел ячейку, которая разряжена просто в ноль. Сейчас попробуем маленьким током хотя бы чуть-чуть ее расчухать. Посмотрим, как она будет держать емкость, чтобы дальше понимать, батарея под замену, либо этот элемент просел из-за БМС, потому что есть вопросы к БМС. Все только опытным путем. Вот поставили, начинаем. Это долгая будет песня. Ну вот идет процесс. Сейчас ради интереса через час-полтора посмотрим. Сейчас у нас, как вам видно, 64 тысячных вольтаж. Ну пробуем. Дай бог вычухается. Ну все. Не берет зарядку. В связи с этим сейчас Коля будет разбирать батарею. Будем искать вот тот крайний левый элемент. И уже будем смотреть по емкости, что другие представляют из себя. И искать из подменного фонда. Идет процесс разбора батарейки. Сейчас Коля подостает все элементы, будем ставить их на стенд, проверять по остатку. Нулевой этот еще раз попробуем, может он на другом стенде чуханется. Занимаемся. Так вот, достали трех элементов. Вот к этому кругленькому вопрос. А теперь самый такой вот интересный момент. Их уже мерили. То есть в этой батарейке уже кто-то был. Ну, сейчас попробуют и здесь побывать. Посмотрим по остатку. Идет процесс проверки остаточной емкости элементов на Kia. Сейчас оно как зарядит, потом разрядит. Увидим какие-то более-менее адекватные цифры и уже будем от этого плясать. Провели диагностику модулей Kia Optima. 2 модуля на замену. Сейчас продолжается поиск
данных запчастей. Это все-таки займет время. И второе, там вопросы к БМС. Заказали запчасти к БМС. Тоже ожидаем их поставку. И будем уже ремонтировать и БМС. Пока на данный момент, кто получился виновником данного торжества, либо просивший модуль, либо БМС-ка, что за кем повлекло сам ремонт, непонятно. Будем менять элементы и ремонтировать БМС. Ну и вот результат замеров по Kia Optima. Первый просто 0. Вот второй, третий. Их будут менять. Подменный фонд есть с более мощной емкостью. Поэтому еще раз замерим. Соберем все до кучи и будем ставить на машину. Итак, по Optima, смотрите, подменный модуль нашли. Емкость соответствует всем остальным. Еще походит машина. Сейчас Коля обратно поставил батарею назад. Производится сборка. Все вот это собирать. Ну и вот уже поставили батарею на Kia Optima. Коля все собрал. Все прекрасно. Заводили? И как? Все хорошо. Все работает, да? Все показывает. Походит. Видите, перебрали элементы. И еще походит машина. Сейчас дособирается все до кучи. Контрольно заведем. И будет красота. Ну и вот Коля завел. Optima работает. Жужжит. Коля смотрит, что там по ошибкам. Вроде как нормалек. Скоро будем радовать хозяина. И вот он, этот 12-вольтовый. Сейчас заряд на нем 12,9. Сейчас будем снимать, смотреть, может быть, просто вопросы к нему. А какого года, кстати, машина? Даже не знаю. Сейчас мы посмотрим, какого года. И, наверное, аккумулятор того же года. 19-го года. Ну, пятерочка уже аккумулятору. Сейчас, в общем, его выколпаем и будем смотреть. Итак, накинули только что хлопцы клещи. В общем, машина в покое. А 1,7 ампера она лупит. Сейчас все делаем как. Теперь еще разок закрываем понарошку двери. А именно все защелочки, багажники, все позакрываем. Так же само капот якобы закроем. И после этого опять проверим. Машина заснет опять. Еще разок проверим. Ну а если опять будет идти потребление, нужно будет работать с блоком предохранителей для начала, чтобы понимать, кто жрет, кто такой ненасытный в этой машине. Учим ковыряться и ковыряться. Ну и вот, 270 миллиампер идет постоянное потребление. Плюс-минус немножко. Сейчас методом научного тыка работаем для начала с блоком предохранителей. По одному будем вытаскивать, чтобы понимать, где у нас идет утечка. И дальше уже ковыряться по этой утечке. Идет прозвонка, вытаскиваем, вставляем обратно предохранители. И под рулем и 60. Тут вытащил, пошел посмотрел, поменялось ли что-то. И так по всей цепочке. И вот после двухдневной проверки, разбора куча блока.
Добрались хлопцы до мультимедиа. Поняли, что от нее идет команда, пока оно другим блоком не дает машине заснуть. И после этого начали прозванивать, проверять все напругу по мультимедиа. И вы знаете, уже наподобие такого что-то было, что нам не дает заснуть. Вопросы к задней камере. Камера под замену, Серега? Под замену будет камера. Визуальных повреждений никаких нету. Ни зеленки, ничего, да? Значит, саму камеру затекло. Не дает заснуть магнитоле, усилителю. Естественно, выжирает. Вот такие вот пироги. Кстати, очень часто эта проблема, когда на мойке с керхера, именно там, где камера, чуть ли не впритык сбивают грязь, а потом получается вот такая бедулька. Ну, очередной раз хлопцы все победили. Всем, кому понравилось, лайк. Кому не понравилось, дизлайк. Смотрите сами. Продолжаем. Всем пока.